Народний танець диво, скарбниця всіх умів, в нім пам'ять і натхнення, зв'язок всіх поколінь. Вас танцем українським ми щиро привітаємо вам злагоди і щастя, всі разом побажаємо, зустрічайте на сцені всі групи ансамблю народного танцю. Веселка. Украинский святковый памятник. Василий Македович Гончар. Аккомпаниатор культиву Ольга Сергеевна Маслова. <плодиспрофилин> так художник-перевинец, -за заслуженный артист эстрады наши коллеги, потому что мы с вами делаем одно общее дело. Ваши дети это наши дети. Это очень часто можно слышать во дворце работают фанаты. Да, это действительно так. Я никогда не устану говорить слова глубокой и искренней благодарности нашим руководителям. Дмитрию Владимировичу, Светочке нашей, как мне ее хочется назвать, Василию Никитичу, куда-то спрятался. Ольге Сергеевне, мамочки нашей, я никогда не устану говорить слова благодарности вам, дорогие товарищи родители. Без вас, без вашей помощи, без вашей поддержки не было бы такого замечательного коллектива, замечательных костюмов, в которых выступают наши дети. Да и, наверное, не было бы того уюта, который есть в нашем дворце мы его поддерживаем с вашей помощью. Ну и, конечно, слова искренней благодарности вам, дорогие наши воспитанники. Я не могу без слез смотреть на те танцы, которые они танцуют. Они на сцене живут, они работают. Поэтому спасибо большое вам, дорогие наши дети. Я хочу вам искренне и низко поклониться, потому что вы делаете то, что, наверное, в наше время каждому. Спасибо вам большое. Я думаю, Ирина Ивановна, за такие теплые, за такие щирые побажания. А я хочу надать слово художнему керевнику ансамблю Ефанову Дмитру Володимировичу. Во-первых, <плес> <Да. плес> Во большое спасибо всем родителям, Первое, я хочу сказать большое спасибо э, своим коллегам из «Ритм Балет» впервые, Зиновье Георгиевне, Ларисе Александровне и э, Ольге Сергеевне, за ту помощь, которую они оказывали нам сегодня. Это дружественный нам коллектив, и дети коллективы дружат, и мы между собой дружим. Огромное спасибо им за сегодняшнюю помощь. Если вы видели, что творилось у нас сегодня за кулисами, как нам там было всем жарко. Поэтому в первую очередь огромное вам всем спасибо. Вам спасибо за ваше терпение. Вам спасибо за ваше терпение. Вам спасибо за ваших детей огромное за то, что вы их приводите, за то, что вы их приучаете к высокому искусству хореографии, потому что народная хореография это очень тяжелая хореография и Украина должна гордиться своими детьми, должна, я покажу. Ее нащадки не быть гордыми, красивыми, все и запальными. Поэтому огромное вам спасибо. Спасибо за костюмы нашей администрации, Ирина Ивановна. Огромное спасибо. Вообще спасибо большое всем тем, кто находится в дворце, всем тем, кто нас, нам помогает. Огромное всем спасибо. этой и привітати у відповедь. Я хочу, наверное, от лица всех наших родителей, которые присутствуют здесь в зале, сказать огромное спасибо нашему дорогому и любимому Дмитрию Владимировичу за то, что он, и от лица, естественно, наших детей, за то, что он не жалея ни себя. Не жалея, но очень ну, со всем сердцем и всей душой так относится к нашим деткам. И результат этой работы Дмитрия Владимировича, Светланы Владимировны, виден здесь вот на сцене в такой вот день, как сегодня. Я хочу сказать большое вам спасибо. Огромне спасибо. І ще, будь ласка, много таких шикарних, шикарних, таких концертів. Дякую за побажання. Ми сподіваємося, що таких гарних, таких чудових концертів буде дійсно дуже-дуже багато. Дякуємо вам за ваші теплі облиски, за вашу підтримку. І сьогодні, і протягом року, і завжди. До побачення, до нових! 对。<Thank you. S 2>